У каждого военкомата есть количество людей, которые они должны собрать. Да, вот он собрал там условно тысячу человек. Он 508 батальон. Он собрал батальон. Они прошли ВЛК за один час, они поставили галочку, получили там медальки, я не знаю, что они получают, премии и так далее. Они прошли курс БЗВП где-нибудь в учебке, их пригнали к нам. Первый из них уже умный, им уже все написали, из этих 500 человек, как бы пришел батальон, они пришли, их поставили в штат. То есть да. теперь числится батальон полный, 500 человек плюс. Дальше. Тех, кого научили, сразу человек 100 пишут отказные от участия в боевых действиях. посудите меня, я отказываюсь все. Минус 100. 400. А остальные все равно какая-то группа пойдет на роту обеспечения и так далее. Там еще 50 убрали. Да, да, да. Потом мы выстраиваем людей, мы говорим честно: пацаны, кто готов и кто не хочет, вот кто не хочет, честно. Еще 100. человек 100 выходит из строя. Мы не хотим. Хорошо, пишите отказные, идите с вами, буду дальше разбираться. 250. Оставалось, осталось 250. Из этих 250 смотришь, реально. 150 минимум, они вообще не готовы воевать, имеется в виду с точки зрения навыков. Надо еще их месяц обучать. Остается 100. И вот 100, на бумагах числится 500, мы получаем задачу на 500. А и а сотни. И получается, один должен биться за пятерых, а эта сотня тоже как бы еще пока не супер воины, uh -huh. они только пришли. И естественно, потом это потери. Это раз, и это не обязательно двухсотые. Очень много трехсотых, контуженных и так далее. И остается опять совсем ничего. И потом задают вопрос, ну вы же получили 500 человек, вы что? А, как, а вот они отказники, есть ну, контраки занимаются, СБУ занимается, там ВСП занимается, кто угодно. Но не хочет он. Я не могу, потому что если я его заставлю и, и пойду вместе с ним, ну, во-первых, у меня сразу увеличивается процент вероятности, что погибну я. Потому что я буду очень большого внимания уделять им. Uh -huh. Я не буду уделять внимание, чтобы убирать угрозу для них на дальних дистанциях, чтобы защитить пацанов. Я буду одним глазом туда, в прицел, одним на них смотреть, как они что делают, правильно ли они все делают. Дальше, если нас накроют сразу же, допустим, в первые же там часы, как они себя поведут в этой ситуации, я не да, знаю ну, Могут оставить позиции, могут паника начаться, могут оставить позиции, могут просто сесть в позиции и даже не отстреливаться, могут просто попадать человек вот в такое шоковое состояние. Вот у нас была, например, ситуация, когда на нашу группу вы э, насчитали только из мета, выкинули от 500 до 550 мин. Вот ну, просто 500-550 миль вокруг тебя взрывается в течение нескольких часов, вот в радиусе нескольких метров, оно постоянно, надо нас даже видео-то есть, оно летит, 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 не прекращаясь. А, каждый человек по-своему, у кого-то будет страх, который заставит его собраться, и это хороший страх, этот страх спасает. Я тоже боюсь, как и все остальные, я не хочу умирать, я боюсь этого, но наш страх уже на опыте позволяет принимать более правильное решение. А у кого-то этот страх перерастет в панику. И в этой панике он может М -м -м метаться, наделать много беда для себя и для тех пацанов, которые окружают. Да поэтому мы и говорим, что почему этот э, закон как бы не в помощь ЗСУ, а наоборот. Uh, как только все действующие заслушники, особливо те, которые з перших днів пошли воювати, прочитали, що там нічого не написано о демобилизации, ну можешь представить сразу, все-таки не надеялись, ну знаєш, как то так подспутно, но вдруг пропишуть демобілізацію. Ну тоді після, після цього дуже багато чоловіків, ну, більше чоловіків, сказали, що якщо тобі приносять повістку, то це квиток в один да, так, а, Або ти, о, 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 Можливо, ти виживеш. Але, скорее за все, ты, если и выживешь під а, час боевых действий, ты не знаешь, когда для тебя эти боевые действия закончатся. Да, и это очень сильно напрягает.